Дорогие друзья, всего несколько мгновений отделяет нас от открытия этапа чемпионата мира на мотоциклах с коляской в королевском классе. Итак, Гран-при России. Осталось 3, 4, 2, 1 секунда до старта. Старт! Отлично, прекрасно выигрывает старт. Да, мы видим, к сожалению. Отлично, связь. Это молодой экипаж.
запоминаем этих парней. Миха! Колян! И... Лёшка! Не нужен нам батут, я сегодня number one, а я number one. Итак, Колян! Батут! Как подает от необходимый вам бетон, так и для себя. И... Вова! Я сегодня number one, а я number one. Не жалеем аплодисментов! Замечательный каменский праздник! Начало чемпионата мира! Ох, дорогие каменцы, если кто-то из вас может повторять нечто подобное, вы реально можете считать себя сильнейшими людьми. Громче вам показывает Вова! Громче! Неужели Каменск тише? Каменск! Супер номер! 3 спортсмена! Обалдеть! Сальто назад, но это позже. А пока ваши аплодисменты. Вова! Миха! Колян! Хей! Второй год подряд российская земля приносит 4-й подряд победу экипажу под номером 1. Выступает 9-ужекратный чемпион мира Дэниел Йохан Нико Вильямс и его колясочный Лорес Дайдерс. Дорогие друзья, приветствуем наших блестящих фаворитов, которым и прочили победу сегодня, сегодняшнего дня. Сегодняшнего дня президент награждает победителей мэр города Каменск-Уральский Михаил Астахов. Daniel, I'm going to say a few personal words to you. You're great. You're good. You all guys are good. You are terrific. And I hope you're just... You cannot get used to winning here in Russia. You have to beat everybody here. Thank you very much for the good style. И еще одна, дорогие друзья, просто необходимая церемония. Внимание!